две бешеные колбасы. Вивка, Мишка. Раз колбаса, два колбаса. Мишель, Мишка, передай маме привет. Передай привет маме. Скажи, мам, привет. Мишка, Катя. Вива. Я вот что придумала. Удобненько, вообще класс. На тесемочку. Как гулять с двумя собаками, чтобы держать как один поводок. И плюс друг к дружке привязаны. Вот это я фантазер. Короче, две бешеные колбасы у меня здесь гуляют. Мишелька и Вива. Да, дождик был, мы не гуляли. Вон там велосипеды. Стоять. Стоять.